Сейчас я вам покажу, как в обычном грузинском доме у всех на виду издеваются над животными. И главное, это всех тут устраивает. Заходим. Ну, в принципе, стандартный для Грузии подъезд для Тбилиси. Поднимаемся на 3-й этаж. И что мы видим, внимание? Вот что. В обычном доме вот такое происходит. В обычном доме. А если бы я на лифте здесь вышел?